Приветствую всех! Вы на канале «Три поколения», и это влог про нашу жизнь, а именно о том, как мы проводим время в суровой зимой в метель, катаемся на лыжах, делаем пастилу, а также я готовлюсь к 23 февраля и уже заказала первые подарки. Покажу все, оставлю вам ссылочки обязательно. Об этом, обо всем давайте начнем. Я все еще прохожу обучение, там очень много информации. Сейчас я изучаю про озон. А дети в это время развлекаются. Мирон играет со светом. Ой, какой большой, ой, все. Он слишком огромный, да? Слишком огромный. Мирошка. Ой, больше. Большой такой. Ой, ты нас всех раздавишь. А тут мы забежали с мужем в наш местный мебельный магазин, и вы знаете, здесь, мне кажется, ничего не меняется с годами. Но кое-что интересное можно найти и здесь. 600. Вот этот вот мне понравился. Я бы сделала вот здесь вот штангу, тут полки. И такой он как шкаф в детскую. Интересно. Красивый вариант в детскую комнату. Будет о чем подумать на досуге. Хлебушек бери давай. А тут мы с мамой зашли в столовую, были по делам в городе и решили перекусить. Этот вот на меня смотрит. Черный смородина. Вот еще всякие. Откуда? У нас все на пастилу уходит, конечно. И вот такой вот у нас получился с ней обед на двоих. Все это 655 рублей. Мне кажется, достойно. Я уже начала подготовку к 23 февраля. Вот такие вот первые посылки пришли. Сейчас распакуем вместе, я вам покажу, что тут интересного. Можно начать с маленького. Это такой набор носков. Я, между прочим, такие наподобие брала на Новый год. Тоже вам рассказывала. Очень классные качества. И решила на 23-й тоже повторить. Потому что на Новый год своему мужчине не дарила новогодние носки. Вообще у меня в целом новогодние не очень. А вот тут вот обычные классические. Пусть радуется. Повод хороший. Вот так вот тут выглядит. Открыточка симпатичная. И смотрите, качество вот этих носков мне очень нравится. Высокие, они такие тепленькие. Вот сейчас сама то носить. И еще у них запах интересный, такой мужской. Так что вот, как, знаете, такой маленький подарок на 23-е, как дополнение к подарку, очень даже приятный. Я планирую делать статью, знаете, подарки 23 февраля еще, поэтому готовлюсь заранее. С многим актуально. Оставлю ссылку в описании и артикул пропишу. И на вот это тоже. Давайте же посмотрим, что здесь такое. Мне самой очень интересно. Заказывала все на Wildberries, как обычно. Все-таки люблю этот сервис. Все быстро доставляется, очень удобно. Вот такой вот танк на коробке интересный. В целом все оформлено очень красиво. Смотрите, тут танк такой в день настоящих мужчин. Набор специально под 23 февраля создан. Такая вот открыточка. Поздравляем с 23 февраля. Очень миленько. Такой запах стоит. Лучшему во всем мужество имеет значение напролом. Это, я так понимаю, мыло. Смотрите, там мыло танк. Такая прелесть. Выглядит просто потрясающе и пахнет очень вкусно. Это гель для душа. 100% мужчина. Сейчас понюхала. Запах мужской однозначный и очень такой вкусный. Так, ты лучший. Для настоящего мужика 27 грамм шоколада. Вот такие вот конфетки, как пульки. И, конечно же, чай. Думаю, в плане шоколада настоящими мужиками у нас явно будут дети, потому что сыновья явно не откажутся от молочного шоколада. В общем, классный такой набор, универсальный, подойдет всем в подарок. Очень тематический, эта бутылочка просто полный восторг, потом можно будет брать в путешествие. Этот подарок у нас будет сразу, знаете, для всей семьи, потому что конфетки съем я, шоколадку дети. Мыло тоже дети с танком поиграются. В общем, классный набор. Если что, тоже артикул пропишу и ссылочку оставлю в описании. Пользуйтесь. Такая вот красота. На Wildberries чего только нет. Еще сюда вот так носочки дополню. Но это, наверное, отдельно, потому что уже просто некуда. Вот и готовая пастила. Это с малиной. Быстро мы ее обычно съедаем. Очень вкусно. А тут у нас погода, все опять замело, снег. Сейчас пойдем немножко дорожки почистим, погуляем.
Марат расчищает нам дорожку, все замело, снег до сих пор идет. Я тут вокруг дома почистила, все в снегу же. Погода метель, липкий снег. Ой, уже вся мокрая. Это минус этого пуховика, но зато он такой удобный. Вы бы знали. Идем. Ну как ты? Спортсмен. Довольно. Эй! Лыжник почти готов. Они тут сами придумали, это не я. Решили, что надо ехать на лыжах. Мирон, главное, согласен на все такой. Ладно. Давай. Тихо, тихо, ты его не толкай, Марат. Марат! А что ты его толкаешь-то? Ставь давай. Пусть он сам едет, Марат, не трогай. Вот, все, пошел. Пошел. Лыжник отправился. Несмотря на метель, катаются мои лыжники. Оба два. Марат тоже запросил. А, на меня прям. Ой, а ветрище, снежище, ну им все нипочем. Кататься надо. Что не поделаешь. Бух. Все-таки у детей нет наших взрослых предрассудков о плохой погоде. Они счастливы гулять в любую. Ветер, снег, дождь, какая разница. Можно надеть лыжи и хорошо проводить время. Я сама невольно этим позитивом заряжаюсь и иду за ними, а что делать? Мне только остается иногда помогать Мирону подниматься из снега, потому что он снимать лыжи не намерен, падает постоянно, но его ничего не смущает. Ведь старший брат катается на лыжах, значит, ему тоже надо. Уи! Красавчик, молодец все равно. Но и у старшего не все получается с первого раза. Прошлогодний опыт быстро забывается, много было падений, но... Ура! Скажи, класс! Красавчик, дай 5! На, скажи! Ну и на этом я буду заканчивать видео. Рада, что вы досмотрели его до конца. Обязательно ставьте палец вверх, если оно вам понравилось. Мне будет очень приятно. И, конечно же, подписывайтесь. До новых встреч!